Chico Rei, trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Ei, Chico Rei, trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Chico Rei foi trazido do Congo por traficantes escravos. A viagem foi dura e distante, e o Madalena era o bar. Ei, Chico Rei, trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Chegando na terra Brasil, o Major Augusto comprou, levado à Vila Rica, como escravo lá trabalhou. Ei, Chico Rei, trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Depois de muito trabalho, encardideira era dele, comprando sua alforria e de quem vinha junto com ele. Ei, Chico Rei, trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Trabalha duro e compra liberdade. Chico Rei virou um monarca nas terras de Ouro Preto. Deixou a festa do Congado, em Minas Gerais o festejo. Toca o tambor que é bom pro nego. Oi, toca o tambor que é bom pro nego. Oi, leva pra longe daqui. Foi tudo que ele fez sofrer. Foi do tempo da escravidão, faz o nego esquecer. Toca o tambor que é bom pro nego. Oi, toca o tambor que é bom pro nego. Toca o tambor que é bom pro nego. Oi, toca o tambor. Toca o tambor que é bom pro nego. Oh, fala pra Dona Isabel. Капоэйра — это в первую очередь общение, тусовка и группа. Здесь не может быть одного человека, здесь важно единое целое, все вместе. Oi, toca o tambor que é bom pro nego. Своих учеников я учу в первую очередь, наверное, быть универсальными, открытыми. Хочу, чтобы мои ученики, когда приходят они в группу региональ, они могли постоять за себя и сыграть региональ. Если они в группе Ангола, они должны уметь Анголу, потому что это традиции, культура. Сейчас мы все дружим, общаемся, путешествуем, знакомимся друг с другом. И это очень круто. Когда человек выходит в роду, у него не остается никакого другого выбора, кроме как быть собой. Все осторожные, аккуратные, но потом, как только осваиваются пару игр, и уже более или менее начинает прослеживаться линия человека, которая может идти в абсолютный разрез с тем, что ты думал о нем раньше. Поставьте человека в ситуацию, в которой он не знает, что делать, и он покажет себя настоящим. Со временем, конечно, учится хитрить, учится обманывать, я имею в виду вроде. Человек понимает, что он может больше, чем он думал. Может быть, немного больше, а может много больше. То есть это зависит от, наверное, амбиций и тщеславия человека. В капоэйре тренер — это еще и психолог. Que a gente bebia, corria logo por ali. Только в капоэйре тренер может быть для тебя еще и другом. То есть я только в капоэйре такое встречала. И это тоже очень влияет на то, будешь ли ты заниматься дальше, как ты будешь заниматься дальше. Все это идет от тренера, и это очень хорошо чувствуется.
человека со стороны это что-то непонятное, красивое, завораживающее. И каждый выберет то, что ему близко. Задача тренера — подготовить своего ученика также к каким-то боевым аспектам. Наблюдательность в КПР не менее важна. Ваши глаза обучают вас не меньше, чем ваши ноги на тренировках. Поэтому всегда нужно быть во внимании. Всегда нужно быть, может быть, на один шаг впереди, но и не забывать про то, что это должно быть весело. Если это не доставляет вам удовольствия, зачем этим заниматься? Любите то, что вы делаете, и делайте то, что вы любите. Дети в КПРе — это, конечно, ядерная смесь. Для меня они были как инопланетяне. Маленькие человечки, которые бегают, прыгают, визжат, периодически ревут. Вопрос, кто кому больше помогает, конечно. Я им или они мне. Без сомнения, это процесс в обе стороны. Тут или все выигрывают, если все помогают друг другу, или все проигрывают, если наоборот. Я верю в них, и они верят мне. Я с ними честна, и они это знают и ценят. Если они делают что-то не так, то я им говорю. Если они делают что-то наоборот хорошо, я им тоже говорю. Я не обманываю их, ведь я как супергерой, который знает свое дело, хорошо делает свою работу и знает, что нужно для того, чтобы быть такими же супергероями. КПР — это большая метафора всей нашей жизни, всего того, что мы делаем, что мы говорим, что мы думаем. Она учит нас жить в настоящем моменте. Она тренирует наше восприятие. КПР — оттуда кибока коми, говоря паштине, это универсальный язык. Он помогает нам лучше понимать друг друга. Помогает взглянуть немножко со стороны на самих себя. Каждый раз, выходя в роду, ты принимаешь множество решений, и каждый раз ты видишь их последствия. Со временем ты учишься предугадывать их. Я очень рад, что наша группа — это больше семья, чем спортивная организация. За эти годы сплотили нас. И многие люди, которые даже сейчас не занимаются КПР, это мои хорошие друзья. Ты можешь иметь возможность общаться с человеком словами. Но ты можешь выйти в роду и играть с ним, и понять его, узнать его характер. Я никогда не пел, я никогда не мог говорить на публике с людьми, я никогда не думал, что кто-то будет слушать меня. Но в КПР
Когда я пришел, здесь я поменял все свои роли в жизни на 180 градусов. de Angola, sim senhor. Oh, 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 oh. É a dança do nego nago. O nego era perseguido, era maltratado, vivia escondido, era castigado no chicote do feitor. Era o nego nago, mas ele